Так, я опять весь грязный, не обращая внимания, только выполз из автомобилей. Харизму мы забрали, в дальнейших видеороликах будет рассказ про то, как мы ее забирали, про то, как мы ее ремонтировали, но это потом. Готовим чаек, бутерброды, у нас уже блок 95 осталось, каких-то 5 блоков до сотки, как-нибудь там отпразднуем. Начнем с того, что подготовка дверей к портам и небольшой тест их. Пока что руки все никак не доходят, как я и планировал. Сначала я буду делать короб, чтобы его можно было затолкать, проверить, запустить и сабы распродать. Я не буду ездить в этом году с этими сабами. Попросту у меня нету места, где этот короб складировать. И плюс деньги мне нужны. Поэтому сабы буду распродавать. Если вдруг кому-то надо будет, где-то, наверное, через месяцок мы это сделаем. Ну и также по поводу портов я еще, может быть, еще поэкспериментирую, когда вот уже буду делать проставки нормально с стеклоокном, вот этой всей фигней. Может быть, я настройку подниму повыше. Не будет столько много басухи, а уже будет именно заточено по то, что у меня будет сабовое звено именно. У меня все-таки еще JL Audio 13-дюймовый стоит. Без дела. Поэтому надо под нему будет сделать обязательно ящик. В общем, провел и герметиком по всем щелям. Что-то я как-то переборщил с герметиком. Я думал, 2 тюбика уйдет вообще в легкую, но нет. Щели казались меньше, заполнил их там, ну, буквально, наверное, по полсантиметра, местами сантиметр, прям вглубь. Пока не замерял ни чиха, ничего, но дверь уже стала меньше вибрировать, потому что, ну, у нее демпфер уже вокруг есть. С ручками не знаю, что делать, потому что там в основном все и сквозит. Есть вариант промазать какой-нибудь силиконовой смазкой, либо еще каким-нибудь таким, а потом уже герметиком прям пальцем промазать, и она как раз таки не прилипнет к подвижным частям, и потом спокойненько ими двигать. Есть как вот такой вот вариант, что больше что-то мне в голову ничего не приходит. Прям проливать герметиком тоже не вариант, а механизм. Если механизм попадет, то дверь буду открывать только снаружи. Там вот все виброй и герметиком пролил, то есть воздух теперь отсюда не сифонит. Вот эту вот щель тоже пролил. Все, и по контуру везде пошло. Замок вот здесь тоже заделал. Я первоначально планировал виброй изнутри заделать, но я решил сделать вот так вот. Лишний потом можно будет срезать, когда оно нормально подзасохнет. Видите, да, какой шовчик? В принципе, оно визуально, ну, незаметно. Местами там может быть чуть-чуть. Еще не совсем застыл, я думаю. За день он нормально подзастынет. Что можно будет скоро играться с портами. Ну и также порты работают здесь. Работают, а значит дело в чем? Правильно, нужно взять и замерить обязательно новый результат. Вдруг что-то будет повыше. Можно было, конечно, поиграться еще с положением датчика, с положением салона, убрать лишний мусор с задних сидений. Это бы дало бы еще больше результата. Но все-таки ничего себе там зверь бегает. В общем, результат был бы больше. Так что, ну, в принципе, я так уже доволен. С 2 портами, естественно, будет гораздо веселее. Так, watch this track. Громкость буду с телефона прибавлять. Так, еще одно деление. Вот так. Датчик на стекле. Задержки на водительскую сторону, поэтому датчик с этой стороны порт. И, короче, поехали. Реноваху сейчас обнулим. Обнулилось-то? Обнулилось. Все, поехали. Смотрим сначала на реноваху.
можно еще больше даже накопать, по сути дела. Так, чистая моща, 30 делений. Так, сейчас реноваху замеряем, погнали. Так, в принципе, видел 139,6. Но это нужно немножко, блин, тут все разваливается постепенно. А сейчас грязи. Ой, реноваха. Изи, даже особо не играл. Ну вот, чуть-чуть отодвинулся. Можно, конечно, что-нибудь покрутить, повертеть, блин, еще. Может быть, еще найдется что-нибудь. Ну и также про Сильвестров у меня будет отдельный видеоролик. Вот сейчас буду после записи блога концовочку снимать. Приехал клиент Жигули 2106. Нужно сделать какие-то короба на заднюю полку, чтобы ее не портить. По факту все-таки придется в скором времени ее попортить, потому что короба при резкой остановке улетают просто в затылок водителю. Но попробовал именно сделать так, чтобы динамики, которые созданы для того, чтобы просто орать, для музыки там вообще нету ничего в этих динамиках, нужно было сделать короба. Порты немножечко не влезли, можно было, конечно же, какую-нибудь трубу согнуть, туда пластик и заморочиться. Нужно было сделать максимально бичевский вариант, поэтому по звуку, я надеюсь, вам будет слышно. Там графики очка, может быть, я прикреплю, может быть, нет, но 110 Гц я 7 дБ прибавил, и что-то в районе 300 Гц 14 дБ. То есть нижний вокал, вот этот мужской, стал более отчетливый, появился хоть какой-то панч, но сами по себе динамики не сильно выводят среза от 124 порядком. Их по хорошему рису вообще 200. Потому что как динамик с номиналом 300 нагревается за один трек до 30 градусов, как-то очень сомнительно. При этом мощей всего лишь один канал, Рейвена 4 по 220. Про Phoenix SQ69 посмотрите видосы и поймете, что совершенно разная мощность динамиков, но выносливость, конечно же, поражает. Вот только что выкинули 3 GDSH 45 или 3 GD, что такое. Стоимость на Авито 50 рублей, 100 рублей видел. Вместо Сильвестров поставили, ой, Арнольдов, блин, 67 AC. И вот разница по звуку. Kick that bass. Back that's strong, you load of 16 tons. And what do you another day older and deeper in that say Peter, don't you call Вместо вот этой штуки поставили. И, блин, в разы звучит интереснее. Насколько он выдержит мощи, конечно. Don't you call me cause I can't go. I owe my soul to the company store. Come on. My soul, you load 16 tons, and what do you get? Another day older and deeper in debt. Say, Peter, don't you call me, cause I can't go. I owe my soul to the company store. Чисто сейчас выкинули динамик один. Вместо Арнольда 67 AC, этого отвратительного, поставили нормальный динамик. Сейчас посмотрим, сколько он мощей выдержит.
принципе, более-менее нормальный баланс. Все, начал сгорать. Ну, был близок к тому, чтобы выдержать, как и вот этот. Хотя этот тоже грелся. Ладно, ему простительно. Ну и также я случайно заметил то, что у меня не работает один из моих вентиляторов. Поэтому пришлось выискивать причину, и я ее нашел, просто отвалился провод, потому что был на скрупках, как обычно. И как-то я так монтировал, похоже, свой блок управления, то, что чуть-чуть подтянул этот провод и разорвался, я не заметил. В итоге у меня теперь два вентилятора работают без всяких проблем, так что за усилитель я буду в следующем году вообще спокоен, потому что усилителей будет больше гораздо. Потому что Аура там анонсировал тоже интересный усилитель, постараюсь их на обзор тоже все взять. Так что будем тестить. Так, в общем, краткая история. Я тут недавно заметил, что у меня всего лишь один вентилятор работает. Ну, может быть, просто где-нибудь поднатянул провод, из-за этого он оторвался, но я это починил. В общем, смотрим на напряжение. 14,2. Нормально, да, просад? О, обороты пошли. Все, 14,2. Через столько вот вентиляторы. Зато дуют. Прям четенько. Не забываем подписываться на канал, ставить лайки, нажимать на колокольчик, выбирать все уведомления, чтобы не пропускать новых видеороликов. Ну а с вами был 108. Всем удачи, пока.